Всем привет! Visiem sveiki! Помните мой прошлый ролик про самый красивый магазин Риги, где в начале века можно было по моде обновить интерьер? Так вот, сегодня поговорим о другом. Об одежде, о стиле и даже об автомобилях. Да-да, в Риге начала 20 века уже были автосалоны. А началось все с семьи, которая одевала рижан по последней моде и потом создала первый таксопарк. Фейтельберг. Фамилия, которую когда-то знала вся Рига. История семьи Фейтельберг началась в 1876 году. Тогда в доме на углу улиц Грешной и Господской, нынешних Грецинееку и Конгу, открылась небольшая лавка с вывеской «Фейтельберг и сыновья». Вот где-то на этом месте. К сожалению, после Второй мировой на этом перекрестке осталось только одно историческое здание, все остальное погибло. До этого семья вела свое дело в Митове, то есть в Елгове, а в Риге решила попробовать свои силы на новом рынке. Магазин предлагал все, что нужно было модным дамам и джентльменам: готовое платье, стильные шляпы, перчатки и прочие аксессуары, без которых ни один уважающий себя рижанин не выходил на улицу. Руководить лавкой доверили одному из сыновей – Морицу. Как оказалось, не зря. Дела пошли в гору почти сразу. Правда, были и свои приключения, магазин регулярно обворовывали, о чем писала полицейская хроника тех лет. Но Мориц не сдавался, и вместо того, чтобы жаловаться на судьбу, просто работал еще усерднее. Вскоре он стал полноправным хозяином магазина. Деньги не тратил впустую, вкладывал в недвижимость. И уже через несколько лет за ним числилось более десятка домов в старом городе. К началу 1880-х Мориц уже числился купцом первой гильдии, мог торговать оптом, ввозить товары из-за границы и даже владеть судами. Правда, в правилах торгового сословия разбирался слабо, штрафовали его регулярно, но бизнес шел в гору. В 1882 году Мориц решает, пора расширяться. Он покупает здание на улице Грецинееку 6, построенное в 1867 году архитектором Гессом в стиле классицизма, и переносит туда свой магазин. С этого момента история Фейтельбергов перестает быть просто рассказом о лавке и становится частью большой городской истории. В конце XIX века Мориц полностью перестроил свой магазин, и газеты писали, что теперь он выглядит по-столичному. Магазин занял все здание и стал одной из самых модных точек в Риге. Для своих работников Мориц создал пенсионную и больничную кассу, редкость для того времени. А для детей из еврейской общины, в которой он состоял, летний лагерь, где ребята могли отдыхать и дышать свежим воздухом. В 1903 году он отпраздновал серебряную свадьбу и отправился с женой на отдых в Баден-Баден. Там неожиданно заболел и умер. Ему было всего 51 год. Похоронили Морица в Риге. Он оставил после себя успешное дело и доброе имя, которое в Риге помнили еще долго. Но жизнь продолжалась. Магазин на Грецинееку перешел к вдове Морица, Марианне или Маре, и сыну Генри. А в 1909 году фирма стала акционерным обществом, чтобы привлечь капитал и идти в ногу со временем. Торговый дом Фейтельберга на улице Грецинееку по-прежнему предлагал все – от белья и одежды до аксессуаров и дорожных вещей. Появился и филиал в Лиепае, а во главе фирмы оставался Генри Фейтельберг. В 1912 году магазин устроил первый в Риге показ мод с элегантной мебелью, восковыми манекенами и последними европейскими тенденциями. Рижане шли толпами, признавая магазин лучшим в городе. Имя Фейтельберг было символом прогресса в области торговли. Вот, например, каталог магазина с бланком для заказа товара. И это тоже начало 20 века. В это же самое время брат Генри, инженер Евгений Фейтельберг, открыл свое революционное для Риги дело – автомобили. Начало 20 века – время, когда гужевой транспорт сменялся на железных коней. Евгений Фейтельберг был в авангарде этого движения.
1907 года Фейтельберг участвовал в автогонках, входил в правление автоотдела Союза велосипедистов и даже основал Рижский автомобильный клуб. В 1908 году он открыл собственный торговый дом, представлявший марки Benz, Хамбер, Лаурин и Клемент, Диатто и другие. Здесь продавали даже моторные лодки. Из 1910 года – аэропланы. Этот торговый дом располагался на улице Георгиевской, ныне Алунана, в доме номер 2, в особняке семьи. Вот этот дом. И на нем до сих пор есть инициалы МФ – Мориц Фейтельберг. А на дверях FH, скорее всего, это Фейтельберг Генри. Вот фото дома тех лет, состоящими рядом автомобилями. На продажу или собственными. А это гараж автосалона. Евгений становится автодилером фирмы «Циклон Машининфабрик» и начинает продавать легкие трехколесные автомобили «Циклонет». Вот реклама. Они уже пользовались успехом во Франции, и Евгений надеялся повторить его в Российской империи. Но в Риге продажи шли не слишком хорошо. Но Евгений не унывал. Будучи по образованию инженером, он усовершенствовал конструкцию машины «Циклонет» и открыл собственный таксомоторный парк. Каждое такси вмещало 2 пассажиров и водителя, а счетчик показывал, сколько заплатить. 20 копеек за первые 6 минут и по 5 копеек за каждую следующую. За городом плата почти удваивалась. Первые автомобили таксопарка стояли у гостиницы «Рим», а позже, напротив, у немецкого театра, ныне Латвийская национальная опера, где затем долго оставалась главная городская стоянка такси. Увы, королем рижского такси Фейтельберг так и не стал. Уже через год, в 1908-м, его таксометры исчезли с улиц, а сам он переключился на другого потребителя – государство. Например, известно, что в 1908 году в его автосалоне для нужд полицейского управления Риги были приобретены 2 легковые автомашины. Английский «Хамбер». Вот именно этот автомобиль на фото, и на заднем сидении вице-губернатор Лифляндской губернии князь Николай Кропоткин. А второй автомобиль – итальянский Диатто Клемент. Такой же автомобиль был у Евгения Фейтельберга. Продать фургоны для почтовой службы, к сожалению, не удалось, хотя Евгений посылал запрос в Главное управление почты Риги на поставку вот этой модели почтового фургона фирмы «Равал». В 1910 году торговый дом Фейтельберга перешел к фон Кульбергу, а Евгений увлекся воздухоплаванием. В 1911 он организовал показательные полеты Сергея Уточкина и сам поднялся в небе пассажиром. В 1910 году он участвовал в создании Балтийского автомобильного и авиационного клуба и стал председателем его технической комиссии. Это был элитный клуб, большинство членов которого составляла балтийская немецкая аристократия. Высочайшим его покровителем стал великий князь Кирилл Владимирович, а на пост председателя был назначен князь Николай Дмитриевич Кропоткин, тот самый, что мы видели в автомобиле полицейского управления. Балтийский автомобиль и аэроклуб был, пожалуй, единственным российским клубом, организовавшим несколько международных пробегов, выходивших за пределы Российской империи, по Швеции, в Германию и даже Рига-Тегеран-Рига. Вот серебряная ведерко для икры. Это приз гонки 1912 года, предположительно Кёнигсберг-Рига, и на нем выгравировано имя Фейтельберг. А сейчас я вас удивлю еще одним замыслом Евгения Фейтельберга. Слушайте, он задумал очень масштабный проект – трамвайную линию Рига-Майори-Асари, одну из самых длинных в Российской империи на тот момент. В 1913 году газета «Рижская мысль» писала о планах нового акционерного общества. Трамвай должен был идти от Театрального бульвара, или сейчас Аспазиас, через мост на другой берег Даугавы к Юрмале. Летом рейсы обещали каждые 5 минут, скорость до 60 верст в час. То есть до Майори можно было бы доехать примерно за полчаса. И деньги на этот проект были. Эх, если бы не Первая мировая. В конце июля 1914-го
Фейтельберг организовал, как оказалось, последнюю автогонку Российской империи. Участники – знать Лифляндской губернии и члены императорской фамилии. Маршрут пролегал из Пярну в Ригу с посещением фамильных замков. Между прочим, в ней участвовал и барон Врангель, двоюродный брат знаменитого генерала Врангеля. В момент завершения гонки была объявлена всеобщая мобилизация. Началась Первая мировая война. Роскошные автомобили, еще недавно символ богатства, через пару недель реквизировали для армии. Война смела все – имущество, дома, родовые имения, вместе с жизнью целого поколения русской и балтийско-немецкой аристократии. Трагический период мировой истории. Однако в путеводителе 1917 года, изданном в Германии, есть реклама магазина Фейтельберга, то есть он продолжал работать. Вот что я еще заметила. Здесь появился еще один адрес магазина – Москва, Старая площадь, 4. Знаете, что сейчас находится по этому адресу? Вы не поверите. Администрация президента России. А в те годы там был торговый дом купца Титова, сдававший помещение в наем. Фейтельберги, как и многие другие состоятельные жители Лифляндии, пытались как-то спасти свои ценности от войны. И известно, что в 1918 году некий господин Фейтельберг сдал на хранение в Румянцевский музей Москвы 15 картин европейских художников XVI-XVII века. Конечно, обратно он их не получил. В 1924 году все было национализировано. И теперь эта коллекция разбросана по всей России. Полотна есть и в Эрмитаже, и в Пушкинском музее изящных искусств в Москве, и даже в Хабаровске. Самое поразительное, что недавно картина из коллекции Фейтельберга в Хабаровском музее была признана работой кисти Тициана. Удивительно редкая находка. Первая мировая закончилась. Образовалась независимая Латвия. А что стало с магазинами? Войну акционерное общество Морец Фейтельберг перенесло сравнительно легко и уже в 1921 году практически полностью восстановило работу. Денег у Генри Фейтельберга было немного, поэтому пришлось искать партнеров и создавать новое акционерное общество. Теперь он был не хозяином, а лишь одним из акционеров. Но дело все же росло. Главный магазин Морец Фейтельберг переехал на угол бульваров Бривибас и Калпака, здание бывшей гостиницы «Империал». Еще один большой магазин открылся на углу Бривибас и Мейера, в доме, принадлежащем Эмилии Беньямин, королеве латвийской прессы. Может, и она делала здесь покупки? Помогал с обустройством Евгений Фейтельберг, который после 10 лет за границей вернулся в Ригу в 1926 году и получил латвийское гражданство. Вот как в декабре 1929 года газета «Сегодня» описывала магазин Фейтельберга. Словно огни маяка светятся сквозь совсем не рождественские дождь и туман витрины магазина фирмы Морец Фейтельберг. Кажется, и фонари светят здесь ярче, и сердце наполняется предвкушением праздника. Над входом переливается рождественским светом наряженная елочка. И днем, и вечером здесь толпится публика, стараясь рассмотреть все выставленные на витрине товары. Короткая прогулка по залам торгового дома подтверждает это. В отделе для женщин всегда многолюдно. Здесь продается все, от тончайших дамских чулок и всевозможной бижутерии, вплоть до дорогих платьев и шляп. В отделе для джентльменов привлекает внимание богатый ассортимент носков и белья, верхней одежды и аксессуаров. В детском отделе самые маленькие покупатели могут найти всевозможные мягкие игрушки, большие куклы, которые говорят «мама», когда их наклоняют. И тут же можно увидеть всевозможные модели машин, самолетов и лодок. А вот и настоящий пароход, способный, если его завести, плавать до получаса. Его даже можно испытать в находящемся тут бассейне. Весь магазин оборудован по последнему слову техники. Все товары разложены на элегантных витринах под стеклом. Упаковочное отделение упразднено. Теперь покупки принято упаковывать в каждом отделе. Там же находятся и отдельные кассы. Теперь не нужно бесконечно блуждать в поисках возможности заплатить за покупку, а потом искать путь обратно.
Все для удобства покупателей. В магазине работает элегантное кафе, и вскоре будет оборудована современная уборная. Маркетинг в компании был на высоте. Вот рулетка тех лет, в которой снимали мерки у покупателей, чтобы определить размер или подогнать одежду по фигуре. А это календарик на 1924 год с рекламой магазина на латышском языке. Знаете, магазины Фейтельберга упоминали даже в городском фольклоре. Вот какие забавные стишки того времени. К подруге, поболтав о книге, посплетничав о том о сём, сходились барышни на том, что раз на Юрмале и в Риге есть А.О. Мориц Фейтельберг, свет для рижанок не померк. И второй. Был Фейтельберг мил юной Тане, красой изысканных витрин. Татьяна, как и все рижане, любила этот магазин. А еще в художественной литературе, например, в рассказах Юрия Галича, писателя из русской эмиграции, который жил в Риге. Вот его книжка «Зеленый май», а внутри есть рассказ, называется «Язык ножек». И здесь тоже упоминается имя Фейтельберг. Про автора я обязательно сделаю шортс «Трагическая судьба у человека». Евгений Фейтельберг по-прежнему был заметной фигурой в рижской автомобильной жизни. Участвовал в гонках, соревнованиях и тем самым невольно напоминал о фамилии Фейтельберг и их торговом доме. К началу 1930-х дела фирмы заметно ухудшились. Ошибки руководства и кризис привели к падению оборотов. Финансовые трудности настигли и самих Фейтельбергов. Генри потерял свою дачу в Дзиндаре, долго безуспешно судился за нее, а в 1933 году семья продала и дом на улице Алунана. Акционерное общество Мориц Фейтельберг тоже постепенно сходило с арены. Сначала закрылся магазин на Грецеnieku, потом остальные филиалы. В 1935 году фирму ликвидировали, имущество распродали. Дальнейшая судьба основателей торгового дома сложилась трагически. Генри Фейтельберг, его жена, дети, внуки, мать и сестра все погибли в рижском гетто в 1941 году. О дальнейшей жизни его брата Евгения ничего не известно. Во время войны в 1944 году при артиллерийских обстрелах был разрушен дом на углу Бривибас и Мейера. Его так и не восстановили. Вот так это место выглядит сегодня. А здание на Грецеnieku уцелело. После войны там снова были магазины и квартиры. В начале 21 века его занял Балтийский международный банк, который бережно восстановил работу архитектора Гесса. В 2024 году банк был ликвидирован, но его вывеска все еще остается на фасаде, как немой след ушедшей эпохи. Фейтельберги умели чувствовать время. Они видели в Риге город будущего с машинами, светом, модой, скоростью. И пусть их история оборвалась трагически, сама идея не исчезла. Их имя до сих пор в памяти у поколений рижан, в старых газетах и художественной литературе. Иногда, проходя мимо старых домов, кажется, вот сейчас откроется дверь магазина, звякнет колокольчик и выйдет человек в аккуратном костюме. Один из тех, кто верил, что Рига может быть городом будущего. Спасибо за просмотр. Если вам понравилось это видео, то поставьте лайк и подпишитесь на канал. До новых встреч! Chronicles, staying curious. Seguimos con всегда интересно.